Дальше продолжим экскурсию. Мы спускаем. Вот, посмотрите вид. Кокосы. Поэтому у нас будет здесь есть очень много источников. У нас будет источник кокосовой молоко и кокосового спирта. Mereka diretso lang. Вот, посмотрите, какие листья. Muna, tumayo ka nga, kumuha ka isang malaki. Tumayo ka lang. Ilapat mo, pakita mo rito. Вот это Ваня. Вот, посмотри, какой лист. Вот, большой. Это бывает, лист бывает больше, чем человека. Окей. Вот. Эти листья, они используют для производства местной сумки. Поэтому, если у нас будет здесь сувенирные лавки, обязательно бабушки здесь будут производить сумки из этих листьев. Вот, там будет бамбук. Dito, baliw. Simonet, baliw yan eh. Вот, и дальше продолжим экскурсию. Di nagulong dito. Hindi pa napunta si Pro. Si Madonna yung napunta. Si Madonna yung yung Amazona. Oh, yun yung uminom ng yung tubig dun sa KB. Sabi daw ini. Вот река. Вот. Это настоящий джунгл. Tapos record tayo ng record, wala pala nag-record lintik. Чистая вода. Gawa kaya tayo ng dito? Yung replica ng crocodile. Crocodile? Yung gawa lang sa fiberglass. Di ba? Kahit nga siguro karton. Pinturahan na.
Сейчас дальше продолжим экскурсию. Вот. Это место, где сушат кокосы. Tapos ito diretso na sa inyo, no?